Вітаю, це проект на часі. Мене звуть Микола Пахнін. Достатньо врівноваженим виявився цей великодній тиждень, і дійсно атмосфера відповідає великому святу. Насамперед було нарешті визначено кандидатуру на посаду директора антиконститу антикорупційного бюро. Директором антикорупційного бюро став Артем Ситник, 35-річний адвокат, людина, яка Працювала у прокуратурі до 2011 року, і потім, на знак протесту проти свавіль, які тоді чинилися в правоохоронній системі, в системі органів прокуратури, полишила свою посаду, займалася адвокатською діяльністю. І чотиримісячний марафон із визначення кандидатури нагадаю, 176 осіб брали участь у великому конкурсі на цю надзвичайно важливу державницьку посаду. Закінчився. Отже, Артем Ситник, новий директор антикорупційного бюро, на цьому тижні сталося два резонансних вбивства у Києві. Буквально за одну добу було вбито. Депутата, колишнього депутата від партії регіонів скандальну постать Олега Калашнікова, того самого Олега Калашнікова, який проводив численні антиакції е, спершу е, щодо Юлії Тимошенко, а потім був одним із тих, хто займався організацією антимайданів під час Революції Гідності. І буквально в день наступного е, е, тієї ж самої доби було вбито е, відомого. Скандального журналіста і письменника українофоба Олеся Бузину чи на то є збіг великий обставин і хто за тим всім стоїть? Про це і про економічні перепитії у державі, оскільки багато кому з нас вже прийшли бланки на заповнення субсидій. Будемо говорити з нашим сьогоднішнім експертом, депутатом Верховної Ради від фракції Народний фронт Олександром Кіршем. Пане Олександре, вітаємо на часі. На Отже, я знову вдаюся до найболючішої теми. Ми сьогодні бачимо головний об'єкт критики прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, якого обвинувачують, ну напевно, хіба що не в тому, що знаєте, світ ще досі не здригнувся. Отже, е як посуваються реформи? Тема номер один, ну, прежде всего, уже сам факт того, что правительство обвиняют всего лишь в повышении тарифов, в то время как идет второй год войны самой сильной или одной из двух самых сильных армий мира, уже это в какой-то степени, как это не парадоксально, является позитивом. Можно ли было себе представить, чтобы в 1942 году главной бедой советского народа были высокие тарифы? То есть мы каким-то образом все-таки смогли, вопреки всему, вопреки экономике, вопреки внешнему давлению, вопреки войне с Россией, вопреки предательству Запада, вопреки внутренним дрязгам, продраться через зиму, невероятным образом все-таки получать газ от России, все-таки прожили зиму в тепле. И сейчас самой большой бедой является беда, в общем-то, экономическая, по поводу которой правительство тоже разрабатывает соответствующие меры для того, чтобы поддержать тех, кому это действительно будет больно. Разрабатываются действительно новые субсидии, новые планы в отношении адресной поддержки населения. Но уже сам тот факт, что на второй год войны нет больше беды, чем рост тарифов, означает, что мы даже привыкли сравнивать ситуацию не с 1942 годом как надо было бы, а с благополучием 2002 годом, то есть по сравнению с тем, с которым действительно, если сравнивать, то стало хуже. Но еще раз повторяю, идет война с Россией, война, которую не Яценюк развязал, война, которую развязали с одной стороны Донбасс, которого не слышали, с другой стороны в какой-то степени помогала, может быть, и другая часть Украины своими неумеренными акциями в отношении закона Кивалова, Мирошниченко, то есть, как всегда, крайне смыкаются, вот, и Россия, и Америка, все сыграли определенную роль в разжигании этой войны, теперь мы вынуждены тушить этот пожар, Но ну, а то, что на пожаре на что-то растут цены во время пожара, ну, уже, извините, здесь будут только адресные дотации тем, кто нуждается в них в большей степени, но сам факт, что по Киеву по-прежнему не проехать, едут машины, даже по тротуару не пройти, и там тоже машины, несмотря на повышение цен на бензин, у каждого бомжа, условно говоря, все-таки есть либо автомобиль, либо три сотовых телефона, а бывает что и то, и другое телевизор с 60 программами на отдых едет все-таки не в Крым, а в Турцию или в Египет. То есть не так уж плохо для Второго года войны с одной из сильнейших армий мира. Что касается беднейших, им помогут и уже помогают. Но в рамках ресурсов правительства, поскольку, еще раз напомню, все уже украдено до нас. Тем не менее, все, что можно делать, даже чуть-чуть больше. Вот много кто стверживает, а можно было уникнуть такого непопулярного захода, как подвышение тарифов? Вот есть программа... Оцените ситуацию. Прошу. Экономика работает сама на себя. Угу. заводы друг у друга, что-то покупают. Соответственно, когда у одних доходы, у других затраты, когда у других налогообязательства, у этих налоговые кредиты. Люди практически не покупают украинскую продукцию. Никуда от этого не деться. Люди, если что-то и делают, получив деньги, и либо их несут в панике в обменные пункты, либо покупают китайские товары. Из нашего, из украинского покупают то, что можно съесть, выпить или выкурить. В этой ситуации, когда экономика работает сама на себя, как ресторан для поваров, что сами сделали, то сами и съели, меня удивляет уже то, как эта экономика до сих пор жива. Мы живем только на импорте. Несмотря на налог на импорт, мы покупаем только импортное, свое мы не хотим, потому что там действительно хуже сочетание качества и цены, чем на китайские товары. Банковская система выдерживает такое, чего бы не выдержала и швейцарская система. Если бы в Швейцарии была такая же паника, как у нас, если бы все внезапно бросились забирать свои вклады и нести деньги в обменные пункты, этого не выдержала бы даже швейцарская банковская система. Наша экономика выдерживает то, может быть, благодаря теневому сектору, может быть, Благодаря Божьей помощи, потому что материалистических причин нет, чтобы наша экономика все-таки как-то бултыхалась. Все разворовано, что можно было разворовать, и природные богатства, и золотовалютный фонд поддерживать э, Курс искусственно невозможно, потому что просто нечем поддерживать, нет золотовалютного фонда, все разграблено, все вывезено, да еще к тому же война, а экономика работает сама на себя. То, что в этих условиях все-таки хотя бы что-то удается, и экономика еще на плаву и нет дефолта, это уже некое чудо. У которого автор номер два Яценюк, а автор номер один господь Бог. Потому що материалистически это объяснить невозможно. Ну між іншим, минулого тижня у парламенті було створено тимчасову слідчу комісію, якраз як вислід тих закидів, які робив Микола Гордієнко, вже тепер колишній голова Держфінінспекції. Отже. Що за тим всім криється, пане Олександре? Ви відстежуєте цю ситуацію і бачите там в куларах парламенту градус напруги, який довкола того Цирк. всього зринає? Цирк об'ясняється, при за тім, uh -huh. що відьма Верховна Рада неслучайно знаходиться під куполом. очень многие вещи, начиная от Лешко и заканчивая Гордиенко, оправдывают то, что Верховная Рада, как и цирк, очень похожа значит, на него и тоже находится под куполом, и также многие вещи. Как только Гордиенко узнал, что, на что наконец-то всплывают его дела, что он боролся с коррупцией очень оригинально, кто принес чемоданчик, для того коррупции нет, а кто чемоданчик не принес, для того коррупция есть. И когда он уже знал, что его снимают, ему нужно было срочно стать политической жертвой. Стать политической жертвой в нашей стране нетрудно, достаточно любое обвинение бросить, голословное, какое угодно, в адрес президента или премьер-министра. В данном случае прозвучала сумма 7,5 миллиардов, и хотя уже достоверно все установили, что из этих 7,5 миллиардов, условно говоря, не ручая за точной точные пропорции, примерно 5 миллиардов касаются Азарова, а 2,5 миллиарда касаются Тимошенко, то есть 7,5 миллиардов это прошлое правительство, а на Яценюка максимум, что можно предъявить, это 0,7, а не 7,5. И то не столько на самого Яценюка, сколько, на, как говорит сам Гордиенко, на тех, кто тоже из черновиц. Ну, извините. Во-первых, не 7,5, а 0,7, а остальное предыдущее правительство. Во-вторых, даже это не его, а кого-то тоже еще навис. Будет следствие, пусть оно установит. Но мне что важно, чтобы когда следствие установит, что это туфта, чтобы вам там тоже рассказали на Интере. То есть пока что на каких-то каналах рассказывают, то караул Яценюк украл 7,5 миллиардов. Когда выясняется, что не 7,5, а как максимум 0,7, и то не он, а тоже еще об этом молчат. Когда говорят, что княжицкий изнасиловал девочку Кампучеи, об этом говорят все. Когда выясняют, что уже Компуче за это извинилась, что все достоверно доказали, что он в эти дни был в Киеве, более того, вел передачу в прямом эфире, 20 миллионов свидетелей, об этом уже не говорят. То есть, понимаете, дерьмо попало на вентилятор. А дальше его уже оттуда очень сложно. Головное питание, кому Туфта. выгодно? Туфта. Кому выгодно Фейк тут на Так же, как вот всей стране плохо, а депутатам повысили зарплату. Не повысили депутатам зарплату. Не повысили. Кто переживает, успокойтесь. Нам не повысили зарплату. Я по-прежнему получаю зарплату неполных 7 тысяч гривен. Из них 3 тысячи я трачу на компенсацию второй комнаты в гостинице, потому что у меня в гостинице одновременно и жилье, и кабинет. Потому что настоящий кабинет не выделили далеко, и мне туда неудобно. Еще 1700 я трачу на проезд, потому что у меня Харьков-Киев, Харьков-Киев постоянно, а компенсируют из 4000 только 2300. Итого 6700, минус 1700, это уже остается 4, значит минус гостиница, то есть остаются кроки. Вы понимаете, если 6700 вычесть то, что я трачу на гостиницу, это уже получается 3700, вычесть 3700 на проезд 2000. Я живу не за зарплату Верховной Рады. Давай тут уже живу Верховная Рада да. чистейшее волонтерство. В то же время кричат, вы получаете баснословные деньги. Какие баснословные? После всех компенсаций вычетов остается 2000. Я не говорю, что я на них живу. Я живу за счет семинаров. Мне один семинар дает в 5 раз больше чем месячная зарплата Верховной Ради. Это чистейшее волонтерство. И по могу сказать, он летает в Америку за свой счет. Как будто говорит Собама его личное дело. Он приходит в правительство в 8 утра, уходит в 23, и вся эта шобла тоже вынуждена за ним следом приходить в 8 и уходить в 23, я вас уверяю. Он работает не себе на кармана, а на славу Родины. Он хочет после себя оставить след. У него и так денег достаточно, хватит, слава Богу, на правнуков. Поэтому не нужно инкриминировать то, чего нет. Автомобилей у каждого депутата нет. Есть автомобили только у председателей комитета. Остальные не могут даже подать заявление на этот автомобиль. Понимаете, то есть никакой охраны у нас нет, кто меня видит, тот знает, что я езжу в Харьков в метро, никакой охраны у меня нет, любой может спросить, задать любой каверзный вопрос и прочее, прочее. Больше сплетен, больше разговоров, больше фейков. Ну, значит, народу не так уже и плохо, раз у него хватает времени на фейки. Вот просто главное еще раз питание я до него повертайся. Кому то кому -то все же выгодно, зрештою? Ну, мы же знаем, все манипулирует Мы же знаем, кому выгодно. Когда идет лише? война, то понятно, кому это выгодно. Выгодно тому, с кем война. А уже через кого это подбрасывают, то это подхватывать, то ли по глупости, то ли специально, это другой вопрос. Другое дело, что смыкаются крайние. И что интересы России очень часто смыкаются с интересами тех, кто, казалось бы, воюют за украинский язык, украинскую нацию и прочее, прочее. И своими фактическими делами помогает провокаторам из России, как это произошло, собственно, с резонансными убийствами Калашникова и Бузины. Не знаю, кто это сделал, знаю, кому это выгодно. Свертая увагу России... протягом однієї нее доби... добиться все в Севец-Волосе. Вот надо добавить... Бывает Калашникова, да. когда в день, в за сутки это так же, как в России убийство Немцова. То есть демонстративно в центре Москвы, а здесь мало того, что в центре, так еще и два. Давайте думать, кому это выгодно. С одной стороны, либо Россия, если это провокация для того, чтобы был повод вмешательства в Украину, либо наоборот, крайним нашим, условно нашим, нашим в кавычках, которые хотели кого-то запугать. В любом случае мы здесь видим, Третьей силы здесь не могло быть. Либо те, либо те. Так я скажу, даже не важно, кто именно кого опередил. Важно, что здесь опять же смыкаются интересы нашего врага и тех, кто ему невольно подыгрывает. В отношении, собственно, убитых персон. Вот вы говорите, Калашников Украина фоб, да. Безусловно. Бузина, Бузина, на циновази, его да. про бой Скажу правду. И поддержка ЛНР, ДНР, яка не, да, не была Он действительно ненавидел Украину. Он не Украина фоб, потому что фоб, фобия это боязнь. Он Украина ненавистник. Но он ненавидел Украину, понимаете, искренне, честно, верно и преданно человек ненавидел свою родину. С ним нужно было бороться уголовными средствами. Странно, почему до сих пор он был на свободе. Он должен был бы посажен, заодно это бы помогло, его бы не убили. В отношении Буцины. Бузина, тоже я бы не сказал, что он украиненавистник, он просто в своих книгах и статьях иногда иронически посмеивался, и не все, что он писал, нужно было воспринимать буквально. Если не воспринимать буквально, то я бы сказал, что он добавлял украинской истории некую другую сторону, которая делала украинскую историю более многомерной, и я бы сказал, даже более правдоподобной, в отличие от канадических учебников. Эпатажа, да, да, в истории а... не без эпатажа, в последнее время в России носовский Фоменко у нас Бузина, я не разделяю его взгляды, я не разделял никогда, но книги читал с интересом, и конечно убийство он Александре, не заслуживал. В тот же час, когда убили Бузину, проходила онлайн конференция Владимира Путина, президента вот, Российской Федерации. Вот, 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 то для чего, и то для чего, чисто случайно, именно в этот момент, алло, у нас уже так, убили, так, и тут же, а я, я, и там убивают. Вот все по всему. А, она залишается 2,5 минуты, буквально тезово гальмування реформ. От ми беремо це слово сполучення, яким багато хто спекулює і користується. На противагу. Что вы скажете? В отношении от, налоговой скептикам, реформы. або тем, кто себе додает доведет до того всего. В отношении налоговой реформы. Она еще не началась. То, что было, это было только прелюдия, связанная с необходимыми экстренными мерами. Собственно, налоговая реформа еще не началась даже, а только сейчас обсуждается. Мы сейчас боремся в двух направлениях. Во-первых, чтобы из того, что было внесено в кодекс, убрать все глупости, в частности, обезопасить страну от НДС-счетов, все-таки отсрочить еще дальше РРО. И, в принципе, есть... Э, принципиальное согласие, чтобы регистраторы отчетных операций для единоложников были обязательны, только если у них оборот превышает 3 миллиона. Есть принципиальное согласие, что если НДС счета буду, чтобы при этом перейти на кассовый метод, чтобы не получалось, что денег еще не получили, а уже нужно платить налоги. В отношении же предстоящей реформы есть передовой европейский опыт тех стран, где реформа действительно помогла. В Словакии вообще опыт уникальный, там если зарплата меньше минимальной, то правительство доплачивало налог с разницей тем, у кого зарплата была меньше определенной, определенного уровня. Ну, в Словакии это было 300 евро в месяц, если у нас доплачивает налог будет государство тем, у кого меньше 300 евро, то люди вообще озолотятся. Но, по крайней мере, этот прогрессивный опыт перенимаем, что-то будет, то, что уже произошло, это еще не совсем реформы, настоящие реформы еще будут, но не в военное время является оптимальным для ведения реформ, где сейчас главное выиграть войну или прекратить ее. Я все-таки надеюсь, что война будет прекращена в ближайшее время, а выиграем мы ее экономически, как и Донбасс, и Крым сами потянутся в Украину, когда увидят, что в Украине лучше жить. Поэтому наша война должна вестись не оружием, а экономикой будет в Украине лучше жить, чем в России, и регионы сами потянутся Нам і не тільки із Донбаса і Крима. Остання буквально теза держка з нечейства офіційною заявило, що залишки на рахунках досягли максимуму за останні 10 років. Я нагадаю, що 2005-го е, такі цифри були тільки завдяки продажу криворіжсталі. Е, совершенно фантастика, то есть как это удалось насобирать? ну подозреваю, что здесь очень помогли кредиты МВФ, потому что золотовалютные резервы опустили, налоги практически не поступают, разве что просто силой выжимают за счет будущих платежей. Думаю, что здесь все-таки решающую роль играет помощь Запада, то есть не хотят поставлять оружие, пусть хотя бы дают деньги. Что, видимо, Количество секунд в якости письмку. На ближайшее тыждень парламентский. На что ожидаете? Может быть, все что угодно о программе говорить рано, потому что программа может поменяться непосредственно в тот день, когда происходит уже голосование. Я думаю, что это будет серьезно напряженная неделя, которая связана и э, с тем органам, которые наконец-то начинают сформироваться. То есть это все-таки, я надеюсь, будет именно антикоррупционное бюро, а не антиконституционное. вот, И что там все-таки будет порядок. Безусловно, нужно наводить меры и приводить в соответствии должны быть приняты меры и в отношении судей, потому что когда милиция арестовывает бандитов, а судьи их отпускает, это никуда не годится, и нужно менять это законодательство тоже. Ну и самое главное, нужно заканчивать войну, и долг законодателя помочь Родине поскорее закончить войну, которую мы Воєнним способом все одно не виграємо. Дякую, Олександр Кірш, депутат Верховної Ради, фракція Народний Фронт, брав участь у сьогоднішньому на часі. Зазвичай побачимось за кілька миттєвостей. <му> Ви у на часі ми продовжуємо і. Е... Як за зазвичай вже декілька етерів поспіль висвітлюємо роботу Харківського студентського волонтерського штабу, що діє при національному при регіональному інституті державного управління, Національної академії державного управління при президентові України, ціла низка студентських і молодіжних громадських організацій бере в ньому участь, координувалася, об'єдналася для великої шляхетної справи допомоги переселенцям і фронту. І поруч зі мною Катерина Шухаренко, яка є координатором молодіжного волонтерського руху громадської організації. Амма, который ну витаю на часе. Чем занимаетесь? А бы расскажите про себя, про вашу деятельность. Получается, наша нашей организация уже 21 год. Мы развиваемся. Мы к нам приходят семьи, они хотят. Это много тут родины, насколько я знаю, да, так? Да. многодетные семьи, которые мы им помогаем, мы им помогаем с жильем, мы им помогаем с одеждой, мы им помогаем с лекарствами. То есть и мы работаем с переселенцами. Мы проводим у них мастер-классы, мы их наши волонтеры их подстригают, и вообще у нас мы оказываем полезную инициативу для города. Мы создали волонтерскую службу АММА, и и получается мы работаем. Вот у нас традицию вошло. Второй год мы уже на марафоне работаем, на новогодних горках мы работаем, потом у нас Загально держави, загальноміські обласні да, да, да. заходи День де ви берете города, участь, День сім'ї, День дітей. От це все у нас держиться. І тепер, навіть ми виставляємо, ми виставляємо наші кандидатури на чоловік года. Угу. А скажіть, от за весь цей час всі об'єдналися довкола студентського волонтерського штабу. Безпосередньо ваша допомога вимушеним переселенцям сьогодні. Я знаю, що ви так само і фронту допомагаєте. Чим саме? Мы помогаем, мы перевозим, потом мы очень много одежды им оказываем. Вообще, ну помощь у нас самая великая. Ви працюєте в режимі онлайн і ваші координати, оскільки якраз от ваш сегмент те, на що ви зробили наголос на сьогодні, це допомога вимушеним переселенцям в першу чергу. Це і речі, наскільки я розумію, це і допомога з житлом, це і певна соціологізація. Так, да, так. Да. у нас якби робота і, і психологи з ними працюють, і, і взагалі отлично живеться. благодаря нам ваші координати нагадайте. У вас є сторінка у Фейсбуці, наскільки я знаю, так, да. і в соціальних мережах. На кодову назву Ама вас можна визначити? Да, у нас є сайт Ама.харков.ua. І по ньому найоперативніша да. інформація. А що попереду? Які, які, до якихось заходів ви ще будете вдаватися? Ну, наприклад, я знаю, що іде е, в середовищі студентського волонтерського штабу акцент на на надання першої медичної допомоги. Е, щось подібне у вас відбувається саме з боку вашої організації? Е, на чудо нашої організації у нас в прошлом году всі всі, вся наша організація, всі наші сім'ї пройшли медицинською допомогу повністю. Тобто вони перевірили все, весь свій організм, на всі важливі. Діагностика болезни. і все інше. Да, Це да, ті, да, хто да. звідти переїхав. Да. А, і наскільки я розумію, якраз от багатодітні родини, які переїздять з Луганської Донецької області, є в полі вашого зору. Так, да, ми їх ми за ними ухажуємо, ми завжди підтримуємо з ним связь. Угу. Еще, вот смотрите, у нас волонтеры, которые помогают нам, мы им оказываем поощрение, мы ходим в дельфинарии, мы ходим в зоопарке, в цирке. Uh -huh. еще у нас было культурное мероприятие в Миста-клубе. Ну, зрозуміло, що е, ведеться активна робота. Я вам дякую красно. Дякую за участь е, і нагадую, що телефон цілодобовий телефон гарячої лінії студентського волонтерського штабу, що діє при Харківському регіональному інституті Національної академії державного управління при президентові України, 097 865 11 55. А в на брала участь Катерина Шухаренко, координатор молодіжного волонтерського руху громадської організації Ама, яка якраз і входить до студентського волонтерського штабу. Дякую вам, Катерино, Дякую вам за вашу шляхетну роботу. Спасибо. Побачимось за кілька секунд. Це на часі порож зі мною відомий громадський діяч, експерт з місцевого самоврядування Віктор Бакумов та людина, яка є одним із фундаторів інформаційного центру Харківського, де якраз Добрий відбувається день. допомога а, тим, хто сьогодні намагається брати безпосередньо у процесах децентралізації абсолютно слушно і самоорганізується у а, осередки самоорганізації громадян. Я хочу та, Одразу прошу. нагадати телефон нашого колцентра. Це 093... 193 97 88, а також сайт in UA". 3W in UA". І Дякую. І Поточні е події, буквально так. Коротко дві будемо хулині. зараз е розмовляти про ті законопроекти, які знаходяться на розгляді комітету, з яким ми безпосередньо працюємо. А саме комітет з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування. Ціла низка, дуже. Таких резонансних законопроєктів знаходиться зараз на розгляді цього комітету. А саме, це проєкт, це першочергові закони, які вони мають розглянути і винести на сесію Верховної Ради. А саме, це проєкт закону про органи самоорганізації населення з 24 березня. Це проєкт закону про загальні збори або конференції членів територіальної громади за місцем проживання. Це дуже важливі проєкти з огляду на. Розвиток самоврядування в Україні, а сам і, і на самоорганізацію населення. Крім того, там же на розгляді знаходиться зараз дуже теж резонансний і, і, і важливий проєкт закону про внесення змін до деяких законів України щодо відновлення районних у місті Києві Рад. Це те, що є слушним і для нашого харківського регіону. і для на нашого харківський ґрунт. Харків. Абсолютно правильно. Крім того, Є ряд дуже низка законопроєктів, які знаходяться на узгодженні або на допрацюванні в комітеті з питань державного будівництва. А саме, це проєкт закону про деякі заходи щодо посилення ролі територіальних громад в управлінні земельними ресурсами. Це дуже важливо для сільських районів. Крім того, проєкт закону про право громади ініціювати розгляд. Нормативно-правових актів органами влади та місцевого самоврядування, що дасть можливість людям, об'єднавшись єднавши, об через самоорганізацію, впливати на безпосередньо впливати на прийняття рішення органами влади. І на сам кінець, це е, проєкт закону про внесення змін до бюджетного кодексу України. Щодо децентралізації та фінансової самостійності органів місцевого самоврядування. І найважливіший проєкт закону про всеукраїнські та місцеві референдуми за народної ініціативи. Це фактично це, та фактично, робота? Це фактично та робота, в якої Народна рада приймає участь. І е, той кол центр той телефон, е, який я вам вже е, повідомляв, це е, та лінія, за якою ми... завжди до ваших послуг, готові з вами спілкуватися, надавати методичную а, і практичну, в тому числі, допомогу. Дякую вам, дякую, дякую красно. Леоні Віктор Бакумов, відомий громадський діяч, експерт з місцевого самоврядування, брав участь у сьогоднішньому етері. Тему інформаційного центру місцевого самоврядування будемо е... і надалі продовжувати, і, і відстежувати. активно відстежувати і е... висвітлювати. Зазвичай зичу вам мирного, спокійного, врівноваженого тижня. І побачимось прийдешньої неділі. Хай щастить.